Эксперт снеданку психолог, якому доверяют Мария Фабричева. Маша, доброе утро. Доброе. Ну, вот мне нравится внутренние я героиня. Отличная суд. Прислушалась. Бизнес у нее теперь есть. Да. Ну, а если говорить вот в общем, какие внутренние я живут -то человек? Ну, субличности, э, субличности их много, но в принципе можно выделить таких основных. Да, это внутренний ребенок, внутренний родитель и взрослый. И вот они находятся внутри в нас. Диалоги. Больше всего кого стоит описаться? Внутреннего ребенка, родителя или взрослого? Опасаться стоит э, большого свина. Который... Большой. <laughs> <Да. Расскажи. смех> ну, это такое состояние, да, это достаточно деструктивное, которое пугает или обесценивает, или говорит внутри нас, что у нас ничего не получится. Ну, в общем, его задача напугать, да, и привести к не очень позитивным. Ситуация. Внутренний свин это самоцензура внутренняя мощная, или все-таки это что-то а, другое? Цензура это больше родительское состояние. Да, там где накоплены наши ценности, то, что передают нам родители, да, и то, что мы впитываем, глядя на наших родителей большой свин это э, не про цензуру, это про такую деструктивную критику, да, mm -hmm. про самобичевание, про какие-то э, вещи, которые ну навязаны, но навязаны деструктивно, ну то есть то, что разрушает изнутри. Mm -hmm. Вот именно им Важно научиться управлять так, чтобы он не мешал. Сидел тихонечко в углу, рисовал, игрался в крестики-нолики. Ну, чтобы просто не пугал нас. А из личной практики больше всего приходят вот люди общаются с тобой. У них э, все-таки внутренний свин или родитель. Вот с чем тебе приходится, с кем работать? Вот когда человек ну, копается в себе, это ему совсем не на пользу. Что стоит, э, вот один из главных советов, какой бы ты могла дать, вот чтобы все-таки, да, цензура, она должна быть, анализ, наверное, да, mm -hmm. больше всего. Ну вот на что стоит? обращать внимание человеку, когда он не может справиться со своим внутренним я. Прислушиваться, да, что же это говорит э, во мне, да, и о чем. И, конечно, бывают ситуации, когда человек сам не справляется. Тогда приходят ну, или ко мне, да, или таким специалистам, как я, и мы разбираем, что же это за внутренний диалог, с чем это связано, да, и делаем некие упражнения, процедуры, да, которые позволяют сделать перерешение о себе, о других, о мире. И тогда этот диалог выравнивается из, из деструктивного внутри нас, да, становится конструктивным и поддерживающим. И какие советы? Как ты укращаешь вот это? Вот? Ну, то, что я сказала, да, здесь можно не стесняться и говорить этому большому сыну пошел вон да или пошел в угол да посиди не трогай да и учиться давать себе самоподдержку да что у меня получится что все будет хорошо что я справлюсь да я в себя верю такие вот вещи они очень стимулируют мы нашли информацию, ученые выяснили, что диалог самим с самим собой каждый день ведут 96% населения всей планеты. Многих, несмотря на опыт нашей героини, это пугает. И мы узнали, следует ли опасаться разговоров с собой. Давайте посмотрим и обсудим это. Розмови із самим собою змушують ваш мозок працювати ефективніше. Американські учені провели експеримент: одну групу людей попросили мовчати в процесі пошуку продуктів у супермаркеті, другі дозволили коментувати цей пошук. У результаті учасники саме другої групи справилися із завданням швидше. А ще розмови із собою допомагають упорядкувати думки і навіть прийняти важливе рішення. Найкращий спосіб розв'язати проблему проговорити її вголос. І нарешті розмовляти із собою це ознака ге. Альберт Эйнштейн, наприклад, любив тихо повторювати сам собі одну фразу по декілька разів. Действительно, стоит вслух проговаривать свои внутренние страхи, переживания или, например, какие-то позитивные мысли в супермаркете, например? В супермаркете, когда идет поиск, понятно, называя то или иное слово, тот или иной продукт, мы находим его быстрее, да, потому что включается внутренняя визуализация, и ты уже ищешь целенаправленно. На работе, с ребенком, в общении с мужем, с женой. Как это делать? Как управлять своим внутренним диалогом? Управлять, то есть научиться его слышать сначала, да, и слышать осознанно, что происходит внутри меня, вот это вот важно, да, и о чем это мне, и при этом не бояться, это нормально абсолютно, потому что у многих существует мнение, что сами с собой говорят только люди, у которых есть некие душевные расстройства, да. Разница в том, что здоровый человек всегда понимает, осознает, что внутри его ведется диалог. Душевно больные люди этого не осознают, то есть их субличности в, в их реальности выходят наружу, и они ведут уже не внутренний диалог. Но это важно помнить то есть здесь вопрос что о чем проговаривать вслух тоже полезно потому что иногда проговорив вслух то что накопилось внутри мы находим э, решение той или иной ситуации то есть проговаривая вслух mm -hmm. мы слышим по-другому даже свой собственный внутренний диалог да? или поделившись с кем-то да вот ты знаешь я вот целый день думаю о том-то и уже когда мы говорим эту мысль вслух, Получается, что не все так страшно, не все так тупиково, и находятся выходы как, как, как будто бы сами с собой. Ну и вот, например, нас другие слышат, да? Вот наш внутренний диалог mm -hmm. слышат другие. Не, вопрос даже не в том, что они о нас думают, насколько это, в принципе, полезно. Вот. Ну, ситуация на работе может быть разная, да? Человек не справляется с эмоциями. Насколько полезно разговаривать и говорить о том, о своих потребностях, в том, числе что я чувствую, очень полезно, потому что э, э, люди, которые находятся рядом, к сожалению, не читают наши мысли, и поэтому говорить с друг другом, выдавать то, что внутри, особенно то, что накопилось, да, и попробовать вести конструктивный диалог уже. Ну, с человеком, да, на работе с мужем, это очень важно и очень полезно. Я так понимаю, даже стоит например себе в день от каких-то 15 минут выделить для того, чтобы вот поговорить с собой, ну как мы обычно говорим с умным человеком, а потом вот уже прийти к своим родным, близким или коллегам по работе и уже более спокойно выдать информацию, которая тебя тревожит. Можно и так, но я думаю, что у каждого есть эти 15 минут, просто кто-то это делает автоматически, вот идет внутренний диалог и идет, да, а кто-то делает это более структурно, да, начинает прислушиваться кто это говорит, о чем это говорит, от, э, это мои мысли, или это так думала моя мама или бабушка, да, и это прокручивается mm -hmm. у меня в голове, и этот внутренний родитель да, спорит с внутренним ребенком. То есть это все очень интересный процесс, анализ самого себя всегда дает хороший результат. Анализ самого себя, внутренний диалог с самим собой. Мне понравилось, спасибо, Маша, большое. Я нагадаю, у нас у гостях была наш психолог, эксперт Маша Фабриевича, постельность недавно открываем мы повернемся, избыток с нам.